Что случилось? Почему стреляли? Все в порядке. На всякий случай. Пошевеливайтесь. Что вы как сонные мухи? Быстрее вытаскивайте ее оттуда. Вы двое, подготовьте машину. Взяли? Живей, живей. Уберите подножку. Хорошо. Стоп. Не успеет. Hast du mal Feuer? А, nimm. Hey, da ist aber Blut. Смотри, кровь. Alle Mann hierher! Все сюда. Wagen anhalten! Остановите машину. Otto, zieh durch die Spalte! Я вижу его. Ich sehe ihn! Hier, ergib dich! Ich sehe ihn! Ich schnapp ihn ins Visier! Он у меня на мушке. Дьявол. Что?